слушаете Радио России, Радио Дон ТР. Разбудильник. Утро на радио Дон ТР. Вставай, включай, встречай и слушай. Доброе утро! Просыпайтесь с хорошими мыслями, и тогда любые ваши планы будут легко реализованы. Это «Разбудильник». Мы в прямом эфире. Виктория Мартыненко и Андрей Константинов с вами. Доброе утро, друзья! За режиссерским пультом Дмитрий Бардышев. И предлагаем сегодня, этот четверг, сделать таким музыкальным. Поиграем в «Угадай мелодию», поговорим о пользе пения под аккомпанемент или акапелла. И узнаем также, какую музыку предпочитает молодое поколение. И у нас в гостях сегодня руководитель школы современной музыки «Прима Студия» в Ростове Роман Балышев. И, Роман, расскажите, наверное, сами, с кем вы сегодня пришли. Да, я пришел, здравствуйте, всем доброе утро. Я пришел с нашим учеником, даже можно его назвать нашим выпускником нашей школы, потому что он пришел к нам заниматься в 12 лет. Это было очень давно, но время пролетело очень быстро. И в 19 лет он ушел в армию. Наш ученик пришел как раз этим летом в июле и вновь присоединился к нашей студии, но уже в таком лице не только ученика, но уже такого исполнителя. Его зовут Данил Шевченко. Рады приветствовать вас в нашей студии. Это будущая звезда. Будущая звезда. У нас, вы знаете, проходят такие концерты, что можно сказать, что наши ученики уже сейчас звезды, потому что у нас проходят концерты в классных музыкальных клубах, на хорошей сцене, с хорошим звуком, светом. И когда родители или наши новые клиенты смотрят фотографию, действительно думают, что какие-то суперзвезды у нас действительно так и есть. Давайте не будем выдавать все тайны, все секреты сразу. Давайте просто скажем, что Прима Студия находится в 3 точках города. Да. Да. Давайте расскажем, где это. Да, это у нас проспект Сельмаш, дом 3, ДК Россельмаш. Второй это проспект Суворовский, Петренко, микрорайон Суворовский, Петренко 16А, адрес. И 3-я школа наша открылась менее месяца назад. Будет еще большая презентация этой школы. Она находится Ткачева 22, Левенцовка. Уже школа работает, там можно приходить на занятия. С новичком Большое вас. открытие Спасибо, будет да. с перерезанием ленточки, шампанское, шариками, в да. студию, шарики и всевозможные другие атрибуты И торжественного открытия. давай же предложим нашим радиослушателям присоединиться к разговору, какую музыку вы любите. И можете даже советовать что-то конкретное. Телефон Viber, WhatsApp, Telegram 8 918 2 5 3 8 27. Ждем ваши вкусовые предпочтения. Заварка у нас с вами, друзья. Сейчас мы переходим к нашим новостям. Свежая заварка. Итак, Расскажи нам первую большинство новость. россиян тратят на своих домашних питомцев до 5000 рублей. Это 71% из опрошенных. Опрос есть в расположении РИА Новости. Еще 19% тратят от 5 до 10 тысяч рублей. Примерно 5% оценили свой месячный бюджет на домашних животных в 10-20 тысяч рублей. И лишь 2% тратят свыше 50 тысяч рублей на своих питомцев. И стоит отметить, что за последний год расходы эти значительно выросли. И будут расти, судя по всему, дальше. Да. Давай у наших гостей спросим, сколько вы готовы потратить на своего питомца? Есть ли у вас кто-то дома? Я трачу где-то в районе 3000 рублей, это точно. На корм для Статистически своего питомца. этот реестр не попадаете.
Да, Почему? ну, Как да. раз-таки в Здесь 70%. от пяти. пока он щенок, да, я думаю, что до через 5000. полгодика это как раз и будет 5. Его Ага, аппетиты будут 50. расти. Так, Данил, без домашних животных? Есть обходимся? домашние животные. Тоже есть? Кот. Да. Мгм. Но бюджетом, наверное, заведует мама. или Да, папа. родители. Мгм. Это их прерогатива. Ты вне расходов, поэтому мы будем считать, что ты не в курсе. Сколько они Именно тратят. так. Поэтому у меня нет домашних животных. Именно поэтому... Поэтому, да, я трачу 0. Ты Экономлю, тратишь, в общем. Да, давай дальше, Андрей. Да, бархатный сезон на российских курортах в 2021 году начнется в первой декаде сентября и продлится до первой декады октября. Об этом сообщает руководитель Гидрометцентра России Роман Вильфанд. И температура воды и воздуха становятся близкими, равны между собой. Именно тогда и считается наступление бархатного сезона. К этому периоду температура воды понижается до 23-25, и как раз температура воздуха примерно в этом же диапазоне находится. Так что бархатный сезон в этом году будет короче, чем в прошлом. Вот это главное, что отметил Роман Вильфанд. Хорошо это или плохо, друзья? То, что бархатный сезон будет короче. Главное, что он будет, да, я, в принципе, удивлена этой новости, потому что бархатный сезон, он каждый год идет, каждый год начинается, а здесь прям такие заголовки: бархатный сезон в этом году наступит в сентябре. Он что, когда-то в декабре наступал? Смотря где мы находимся. Хотели бы в бархатный сезон побывать на море? Вы знаете, у нас как раз горячая пора работы, начало учебного года, и сентябрь для нас это, конечно, загрузка расписания, распределение учеников, пробные уроки, и очень сложно, конечно, в этот период нам куда-то выбираться. Не до сезона. Да, не до сезона. Совсем другой сезон. Ну, давай завершать нашу заварку. Новость номер 3. Студия Amazon объявила дату выхода фэнтези-сериала «Властелин колец» по мотивам романа Джона Толкина. Премьера долгожданного сериала, который еще не получил официальное название, состоится в 2022 году, 2 сентября. Подробности сюжета держатся в секрете, но пока известно, что действие развернется за несколько тысячелетий до событий, описанных в «Хоббите» и, собственно, «Властелине колец». Что-то опять придумали. Да. И, как всегда, дату подбирают 02-11-2022. То есть на набор единиц, двоек, ну как по-другому. Страшная дата какая-то. Данил, ждете «Властелин колец»? Вот сейчас вообще молодежь увлекается этим? Ну, с учетом того, что я смотрел «Властелин колец», да, почему бы и нет, собственно. Но Посмотреть такого новинку. ажиотажа нет. Не особо. Все уже прошло, уже пережили этот этап и идем дальше. А вот каково это будет дальше, то, что предлагает нам непосредственно Amazon, как это будет выглядеть, нам остается только дождаться и тогда посмотрим. И будем свои какие-то делать рецензии. Предлагаю начать наше главное на сегодня. Будем петь, будем угадывать, будем отгадывать музыку. Напомним, наш Viber, WhatsApp, Telegram 8 918 2 5 3 8 27. Дорогие слушатели, вы можете прямо сейчас уже писать и делиться своими музыкальными предпочтениями. Что это? Рок, поп, а может быть это... Рэп. Рэп, почему нет? А может быть это романс? Кто знает? Угу. Такой у меня вопрос к Роману. Да? Распевки по утрам полезны? Вы знаете, ну, да, вопрос такой с подвохом сразу, конечно, понятно, да, что... По утрам, давайте уточним время утра. 5 утра, 6 или 9. Ну, вообще, как бы по вокальной методике, по вокальной практике говорят, что голос просыпается в районе 11 часов. Как вот организм просыпается уже полностью готов к работе, так и голос. Но бывают, конечно, разные ситуации в жизни вокалиста, и нужно и в 10, и в 9 утра быть готовым. Но вот я вам скажу, что я, помимо того, что занимаюсь современной музыкой, еще пою в церковном хоре. То есть занимаюсь еще и духовной музыкой. Мне это очень нравится. И там, как вы знаете, в храме службы рано, в 8 утра, и, конечно, уже певец должен быть в полной готовности. Это не всегда легко, но, тем не менее,
это происходит. А так, конечно, ну, комфортное время для вокалиста это после 12 уже начинать распеваться. Но если в 8 надо быть уже готовым, за сколько Роман начинает это делать? За полтора часа? Честно говоря, я это практически не распеваюсь. Ну, бывает, когда на машине еду, там немножечко каких-то пару упражнений сделаю и готов, как говорится. Ну, первое самое упражнение, которое делаете, вот, даже сидя за рулем. А так, чтобы не сильно отвлекаться, опять же. Ну, такая вот есть распевка популярного вокалистов, так она звучит. Научите, я думаю, что мы с Андреем к своей разминке Дорогие наши добавим. слушатели, вот сейчас вы можете, конечно, немножко удивляться таким звуком, но вместе с тем, если вы отправитесь в новое креативное пространство Don't Air ВКонтакте, в нашу группу, то вы можете все это вживьем увидеть, то, что мы будем демонстрировать. Ну, демонстрировать будем не мы, а будут наши гости это показывать, а мы лишь как-то комментировать и рассказывать о том, что происходит непосредственно у нас здесь. Поэтому НКП Don't Air ВКонтакте, заходите, подключайтесь, трансляция уже идет. И у меня есть уточнение, да, по этому вопросу. А действительно ли в разное время суток мы по-разному звучим? То есть концерты же в основном, да, вечером устраивают, но, естественно, людям удобнее вечером, да, туда прийти после работы, но, может быть, есть здесь и какие-то тонкости в плане голоса? Ну, конечно, да, человек вечером лучше звучит, безусловно, голос. Ну, вы знаете, это все, если человек профессионал, то понятное дело, что он всегда готов и утром, и вечером, и ночью. Это уже как бы наработанный опыт. Естественно, он всегда должен уметь собраться и сделать все на 100%. Единственное, что я хочу добавить, что голос такой инструмент, самый тонкий, самый непонятный человеку. Потому что, как вот на гитаре мы играем, мы видим руки, и преподавателю легко показать этот палец сюда, этот сюда, а в голосе мы ничего не видим, что происходит у нас во время пения. Поэтому очень сложно показать и научить вот преподавателю вокала. Это больше идет такие какие-то психологические ассоциации, какие-то образные моменты, потому что на самом деле мы не можем показать, что происходит у Но нас. и слух немаловажный момент. Ну, да, обладать, да, наверное, абсолютным слухом, это то, Ну, что абсолютный дает слух, возможность. да, это дается как бы от природы, от Бога. Это дар слух, Божий. да. Но развивается слух, безусловно, на нашем опыте мы уже поняли, что даже человек, когда говорят в кавычках, да, медведь на ухо наступил, через какое-то время он начинает и говорить, во-первых, сначала. Просто бывают, у нас приходят ученики, которые тихо говорят, даже не только дети, но и взрослые люди. Специально приходят, говорят, вот у меня такая проблема, я чувствую, что занятия вокалом мне помогут. Действительно, он начинает громко, ну, не то что громко, а уверенно говорить. Мы сами его начинаем слышать, этого ученика. Ну, человек начинает преображаться, Да. ребенок преображается. И потом, конечно, он начинает петь, в какой сложности произведения, это, конечно, другой вопрос, но какие-то небольшие произведения спокойно уже можно петь. Ну вот произведение вы сейчас сказали, а мне хочется Даниила подключить уже к нашей беседе, а то он заскучает, сейчас уснет, скажет, зачем я приехал. Данил, ну вот сейчас тебе 20, да? Ты уже 21 уже. 21, да ты еще больше повзрослел. Ты со скольки начал петь? С 5, с 7, так, или так? Именно вот? петь. Ну, именно петь. Ну, в принципе, да, и заниматься, наверное. Нет, тут это не одно и то же. Заниматься Лет и петь. 17. Раньше просто на гитаре играл, потом, когда с Романом занимались, он меня попросил подпеть немного. И мне на удивление получалось, и он это заметил и сразу предложил, чтобы я на вокал ходил. И с тех пор вот занимаюсь вокалом теперь тоже. То есть это стереотип, что нужно начинать петь там, да, в 5-6 лет, и в 17, в принципе, можно начать и успешно потом. Петь никогда не поздно. Да. А какой секрет вот твой у тебя есть, как ты распеваешься утром? Если утром приходится, ну вот бывает, вот, ну какой-нибудь, я не знаю, что-то торжественное, вдруг в 12 часов надо выступить.
Ну, если распеваться, то по упражнениям, вот, что Роман сказал, самые эффективные. И на согласные буквы тоже, там посложнее, но это очень помогает распеться, чтобы голос В армии пригодилось умение петь? Там была самодеятельность? была. Охотно Бывало, привлекали? тоже был там. Ну, да. Потому что во многих случаях это бывает, служба в армии Что переходит в отдельное такое подразделение, и замечательно. Там была гитара, как я понял, и Данил хорошо, что он еще на гитаре умеет играть, поэтому он там душа компании был, или части как-то. Ну, можно и так сказать. Я думаю, что мы услышим еще, как Данил поет, да, сегодня. Обязательно вот мы дадим ему паузу, Но, сейчас узнаем, что звезды предлагают нам на день сегодняшний, а потом как раз будем и Данила мучить. 12 друзей Зодиака. Овен. Беритесь за дела с самого утра. Первая половина дня гораздо благоприятнее второй, и этим стоит воспользоваться, чтобы решить важные вопросы и провести ответственные переговоры. Телец. Интересно складывается утро. Если вы будете действовать правильно, то всего за несколько часов решите целый ряд сложных задач. Найдете способ обезоружить недоброжелателей и заручиться поддержкой влиятельных людей. Близнецы. День отличается напряженным эмоциональным фоном и может принести массу переживаний, для которых не будет серьезных причин. Самым впечатлительным представителем знака каждая незначительная неудача кажется почти катастрофой. Рак. Вы энергичны и настойчивы, не останавливайтесь на полпути, какие бы преграды ни возникали перед вами. Лев. Не исключено, что сегодня потребуются какие-то неожиданные расходы. Они могут быть связаны с покупкой новой бытовой техники или других полезных вещей для дома. Дева. Будет возможность научиться тому, что вскоре пригодится в профессиональной деятельности. Не исключены полезные знакомства. Весы. Сегодня вам совсем не хочется откладывать реализацию своих планов, ждать чего-то или кого-то. Вы предпочитаете действовать немедленно, даже если здравый смысл подсказывает, что разумнее было бы потянуть время. Скорпион. Вы правильно выбираете союзников, всегда знаете, на кого можно положиться, а кто не принесет ничего, кроме трудностей. Стрелец. Мелкие недоразумения, возникающие в начале дня, вряд ли будут иметь серьезные последствия, а все разногласия и споры скоро останутся в прошлом. Козерог. Будут приятные моменты. Особенно заметно влияние позитивных тенденций в сфере личных отношений. Вы отлично ладите с близкими. Водолей. Сегодня время для того, чтобы сосредоточиться на привычных делах, навести в них порядок, завершить начатое раньше. Рыбы. Влияние позитивных тенденций будет сильным, и день сложится удачно, если вы сами не станете создавать проблемы себе и другим. Помните, что простые решения тоже бывают верными, и иногда стоит довольствоваться теми ответами, которые лежат на поверхности. 12 друзей Зодиака. Музыкальный четверг продолжается, но пока мы еще не все продемонстрировали, все, что можно. Друзья, мы напомним, что идет трансляция в нашей группе «Новое креативное пространство Донтер» ВКонтакте. Вайбер, WhatsApp, Telegram 8 918 2 5 3 8 27. Пишите свои сообщения, какая музыка у вас вызывает трепет в душе, в сердце, когда вдруг вы чувствуете, что мурашки побежали. Да, можете конкретные композиции нам советовать. И мы же обещали, да, что Данил споет в нашей студии. Да. Поэтому я предлагаю не томить наших радиослушателей. Я уже загорелась, мне интересно. Данил, попросим вас исполнить что-нибудь. Что это будет? Или мы пытаемся угадать? Вот нам угадайка будет такая своеобразная. Я думаю, лучше вам поугадать. Будет Да, но я сюрприз, просто про стиль скажу. так Да, мы сказать. думали, что мы можем спеть без гитары, без музыки, акапелла, но решили, и тем более с утра, когда с чего мы начали. Поэтому мы решили такой рок-рэп. Рок-рэп? Данил Хорошо, мы совсем все маленький внимание, фрагментик. и давайте мы будем угадывать сейчас, что же это будет исполнено. Так. Can't stop a did it to the shindig. Chopped up, he says he gonna win big. Choose not to lie from imitation. These dead cues and tools are reservation. They find the pistol with the pay for. They spank the failure with the stay for. In time, I want to be your best friend. Yes, I love and living in the West End. Not come, but boy, you better come to. Don't die, you know it's just as some do. Go right to pace, shouldn't pavement. Burn so bright, I want to it away,
man. While he the screaming in the jungle, complete the motion and stumble. Go as the dust from the answers, come back stone with 50 billion dances. Хорошо. Браво, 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 Дэниел. Прекрасно. Чувствуется, что проснулся сегодня, он в 5 встал, мы поднялись в 5, чтобы отправиться сюда, он проснулся, чтобы распеться. Все было замечательно. Ты узнала эту композицию? Очень популярная песня, но я, к сожалению, не помню, как она называется. Ну, автора тоже не помнишь? Да, мне с английским тяжело. Но то, что я ее слышала, это однозначно, да. Замечательно. Главное, что мы узнали эту мелодию, а автора нам сейчас подскажет наш режиссер Барташев. Дима не сообразил, что я ждал в ухо, как же правильно называется эта композиция, но мы тогда... Can't Stop, да, и можете сами сказать, назвать это произведение. Действительно, вот это бывает тот случай, когда вылетело напрочь, и кто же это был? Кто исполнил, мы видим. А кто придумал, да? Red Hot Chili Peppers. Вот, спасибо большое. И давайте продолжим, да, наш разговор о музыке. Роман, скажите, бывает такое, что ставите для детей современную поп-музыку, но в которой нет какой-то смысловой нагрузки, а таких песен сейчас очень много, да, выходит. Для вас важны, в принципе, слова, когда вы отбираете композиции, да, для своих воспитанников, учеников, или же здесь музыка первостепенна? Нет, конечно, смысловая нагрузка очень важна. Мы не только занимаемся музыкой, ну, это наша основная задача, ну и, конечно же, у нас идет воспитание волей-неволей. Наши ученики проводят очень много времени с нами, и, конечно же, мы стараемся, чтобы не было, ну, там, всякой пошлятины, простите за выражение, в песнях, особенно чего очень много в современной музыке, которую слушают только наши дети, наши подростки. Я не знаю, где они ее откапывают. В интернете. На просторах интернета и откапывают. Просто для меня там такие открытия бывали. Не всегда в хорошем смысле. Вот. Поэтому стараемся, конечно, чтобы было смысловое содержание. Не всегда получается с английскими песнями, да, потому что я сам вырос на англоязычной музыке, и потом, когда уже немножко повзрослел, начал понимать, о чем там поется. Порой далеко тоже не всегда, да. Мы иной раз идеализировали тех же Пеплов, Назарет и Слейд вместе взятые. Хотя они не вкладывали там сильный особый смысл. Я знаю, что Led Zeppelin, Роберт Плант практически все время импровизировал, в том числе с текстом. Говорит, у меня какие-то есть наборы, там, заготовки фраз, и прям это было на альбомах, что он пел, и там практически были такие стихотворные импровизации. У них основная задача была это, да, музыка, вокал. Это была немножко другая эпоха. Да, согласен. И музыка была другая, и звучала она по-другому. Хотя сейчас кто-то может сказать, что ничего подобного. Мы все звучим одинаково, что тогда, в 70-е, что сейчас уже в нынешнее Но время. я рада слышать, что все-таки смысл имеет значение. Я, кстати, очень удивляюсь. Вот у меня ребенок приходит из детского сада и поет «Ты пчела, я пчеловод». Я, ну, немножко в шоке говорю, а это откуда? Да, а это в детском саду мы слушаем в музыкальном зале. Да. Ну, Вот, главное, да. что весело детям. Дети же должны приплясывать, пританцовывать. А все остальное, что ты же не поставишь ту же Пугачеву, знаешь. Ну, поэтому с давай у айсбергом. молодого поколения, да, спросим Про Данилу в предпочтения. студии. Ну, да, тут... уже примерно срез понятен. Red Hot Chili Peppers. Что-то еще близко, вот, например, Бон Джови. Бон Джови, да, есть такое. Данил даже пел песню у нас один на концерте. It's my life. It's my life? Да. На заре своего вокального творчества. Так, Ну, вот из старичков, Из вот старичков. каких-нибудь, там Юрай Хип, например, что-нибудь такое. Джилай Металлика. Монинг тот же. Ну, вот Металлика. AC/DC. AC/DC тоже. Ну, вот у AC/DC это как раз тот случай, когда достаточно незамысловатый текст и очень Но такой... по вокалу Драйвовый. очень сложно нам было. А по вокалу приблизиться. это при том, что кажущаяся простота Да. исполнения солистом, но по факту это тяжелейшая, в общем-то, фактура голосовая. Хорошо, я думаю, что надо попробовать сейчас предложить Дане что-то угадать, то, что мы приготовили, насколько он дружен
дружит вот с разными жанрами, как он их воспринимает, и четко ли поймает ту мысль, которую мы предложим. Дмитрий, наш режиссер, Дмитрий Бардышев. Данил, одевай наушники, потому что сейчас они тебе как раз понадобятся. Вот. И первым у нас будет... это был супер хит, одно могу сказать. Я не буду сейчас выдавать всех тайн. А вдруг с первых 3-4 аккордов нот Даниил все нам скажет. Слушаем. Пока напряженно вслушивается. И что же это было? Шерри Леди. Исполнитель. Да. Не А- исполнитель, не Шерри Леди. Это песня так называется? Ну, значит, так Нет, песня Шерри называется. Леди, да, есть такое название. Modern Talking. да. Modern Talking, вау. А ведь это начало 80-х. Дани еще тогда даже в проекте не было. Мне хочется 5 дать, Данил, давай. Тебе ближе. Так, хорошо, вторая зарисовка, да? Дмитрий, попросим сделать нам вторую зарисовку. Тоже что-то зарубежное. Задумался. Это эпоха 60-х. Сразу вот я тебя отправляю. Скажу так, да, это эпоха Андрея Константинова, он от меня тоже скрыл эту песню. Я от тебя скрыл, я ничего не скрываю вместе, никогда. да, О давайте чем ты? угадывать. Ну, по звучанию похоже на Битлз, но не Битлз, по-моему. Может быть, это и не Битлз, но это, конечно же, Битлз. Битлз, Это... Was she told when she was young that pain would lead to pleasure? Did she understand it when Тут хитрость была во вступлении, действительно. Дмитрий, спасибо. Но, ну, давайте еще одну попробуем. Сейчас загадку отправить Даниилу в его наушники. Ну, это такой уже дискотечный хит, я бы сказала, ресторанный. Я даже не знаю. Эх, так, осечка. Ну, Роман, наверное... Роман же не слышит. Я слышу, да. Это слышно. «Сдобший сдуб» группа называется. да. Браво! Видели ночь. Учитель узнал. Ну что, попробуем еще одну зарисовочку музыкальную дать, да? Я смотрю на часы, у нас есть еще пока несколько секунд, чтобы еще одну мелодию попытаться угадать. Даниил? Это «Руки вверх». Да. Возьми меня скорее. Я помню, как... Да, 18 мне 18 уже. лет мне уже, да. Так, раз он так быстро угадал эту, надо, Последнюю давай, надо да? еще одну дать, да. Меня убедил звукорежиссер, что это безумно популярная песня среди молодых людей сейчас. И безумно популярная исполнительница, да? Я не знаю ее, скажу честно. Тоже не знаю, если честно. А я тебя не сплю ночами. Разве это обещал мне ты? Не слушал. Да, это Валя Карнавал. Это ее псевдоним, наверное. Вот под таким именем она выступает. И, Здесь насколько понимаю, достаточно. очень-очень популярна среди подростков и вот как раз-таки молодых людей. Достаточно сложное вступление. Здесь все-таки. Вот до того, как мы перейдем к пробкам, все-таки мне хочется спросить, какие жанры музыкальные наиболее близкие Данилу? Рок, рэп, джаз, фанк, рок-рэп смешанное, когда рэп-рок, рэп-кор, например. А группа имеет принципиальное значение? Или главное, чтобы был сочный звук, яркий, динамичный, энергичный?
Ну, это от человека зависит. Человек может слушать группу, которая ему очень понравилась, ему нравится его песня, а есть человек, который просто слушает что-то, что ему понравится, он услышал, и все, это будет у меня в плейлисте теперь. Вот. Так, а сам вот при этом где чаще поешь? Вот чисто для себя? Дома. И если остаешься дома, прячешься от родителей или не стесняешься? Хочешь узнать, в душе поет ли Данил? Вот, да. Я всегда хочу в душу заглянуть. А как по-другому? Раньше, да, забывался, прятался от родителей, потом уже я перестал стесняться, прошел через это и могу спокойно при родителях потом что-то мама спеть. на концерты ходит, видит, чем занимается сын. Ну, обычно ведь как у молодых людей, у юношей вообще все происходит. Отправился в душ, и вот там начинаешь голосовые связки проверять. Что громче, звук воды или свой собственный голос. Ну, а сейчас, наверное, пришла пора рассказать, что у нас происходит на дорогах города, какая дорожная обстановка, а потом мы продолжим. Смотри в оба. Какой-то необычный четверг, друзья. Офтальмологическая клиника «Интер-Юна» наш партнер. И сегодня 2 балла уровень пробок к этой минуте. А обычно уже хотя бы бывает 3. Видно, все не проснулись, либо еще не выехали. Поэтому достаточно свободно. Дорожные работы происходят по-прежнему в районе Аксайского моста. Здесь, к счастью, в эту минуту пока еще можно ехать и двигаться со скоростью 25-40 км в час. Обычно уже бывает так, что можно ползком не выше 10. Ну, Михаила Нагибина в центр — это традиционно. Вятское пересечение с 50 Рассельмаша вызывает небольшое затруднение. В целом город едет, друзья, поэтому главное — соблюдайте скоростной режим, дистанцию, и ваша дорога всегда будет чистой и свободной. Глазная клиника «Интер-Юна». Эксклюзивная, но доступная. Принцип работы клиники: делай то, в чем ты лучший, и делай как себе. Телефон 2 01 01 01. «Интер-Юна». И 7:52 на часах в нашей студии. Мы продолжаем музыкальный эфир. Сегодня у нас в гостях руководитель школы современной музыки «Прима студия» в Ростове Роман Балышев и его ученик Даниил Шевченко. Роман, традиционное музыкальное образование, да, это сольфеджио, обучение игре на фортепиано, оно до сих пор актуально, или же все-таки в современном мире, да, стоит искать какой-то индивидуальный подход и сразу, да, целенаправленно вот пришел человек на гитару, может сразу взять гитару, а не проходить там миллион ступенек? Но мы занимаемся таким образом. Основное у нас обучение — это на уроках индивидуальных по специальности, то есть по гитаре, по фортепиано, там, по бас-гитаре. У нас педагог дает и теорию музыки, и сольфеджио. Вот. Но также у нас есть обычный курс сольфеджио, тоже проходит в нашей школе, но он немножко по нашей методике, он немножко туда вплетается и теория музыки, и муз-литература, что очень интересно. Вот, этим, конечно, мы занимаемся. Но дело в том, что самое интересное, что дети, ученики, которые занимаются в музыкальной школе, они не совсем понимают, для чего нужно сольфеджио. Вот они, параллельно у нас есть очень много учеников, которые занимаются в государственной музыкальной школе и у нас. И они никто не любит. Да, они все это учат, но когда мы занимаемся особенно джазовой музыкой, то есть там у нас такие есть понятия, как импровизация, очень сложные, интересные аккордовые последовательности, и там необходимо просто знать сольфеджио. Когда у них спрашиваю, что такое, как строится аккорд, они очень удивленно смотрят, а зачем нам это надо? И потом только после этого они начинают понимать, что это действительно нужно. Чтобы играть джаз, нужно знать элементарную теорию музыки, и даже не элементарную. Поэтому, когда мы показываем направление, для чего нужно сольфеджио, просто объясняем им, что это необходимо в практике музыкальной, конечно, они начинают его учить, и без этого никуда. И фортепиано, конечно же, тоже очень важный предмет. Недаром и в музыкальной школе, и в колледже музыкальном, в консерватории у всех
исполнителей, у всех инструменталистов есть предмет общее фортепиано. И оно помогает, конечно, и в теории музыки, и в импровизации, больше как бы шире смотреть на музыку. Раскрывает и человека непосредственно. Вот Ольга задает вопрос. А кого у вас больше в школе учатся, мальчиков или девочек? И если у меня дочь в 14 лет стесняется петь на публике, это повод того, чтобы отправить к вам? Да, это к нам. Совершенно верно, да. У нас преподаватели имеют большой опыт, в частности, с этой проблемой мы сталкиваемся. И в этом помогают наши групповые занятия, как ни странно. Когда человек стесняется, наоборот, казалось бы, индивидуально. В группе он в группе, смелее. да, с такими же подростками, ну, как вот 14 лет, да, мы стараемся подбирать в одинакового возраста, одинакового уровня музыкального. И так получается, что ребенок раскрывается, а через год он становится совершенно другим. Даже родители его не узнают, ну, в хорошем смысле. Но кого больше, меньше, трудно сказать, Нет, да? очень, очень легко сказать, больше девочек. Девочек все-таки? Девочек, и причем вот тенденция, когда я учился в консерватории, в колледже музыкальном, у нас девочки были только на фортепиано, вокалистки. И ну, вот у нас в консерватории была одна, по-моему, саксофонистка. Сейчас же все наоборот. Барабанщицы. В нашей школе на данный момент 5 барабанщиц. И все они очень хорошо играют, очень хорошо готовятся. Гитаристки, бас-гитаристки, очень много девочек. И даже один период у нас был, что к нам только девочки приходили, мы уже готовы были какие-то скидки, бонусы делать. Мальчикам. Или поставить заслон. Чтобы к нам приходили мальчики. И также в колледже искусств, вот я тоже знаю, в консерватории сейчас на эстрадном отделении очень много девочек. И на контрабасе играет, девочки играют, хотя это такой огромный инструмент, мне кажется. Всегда жалко, когда видишь, как непростой. ребенок тащит этот огромный саквояж с собой. Да. Так что такая вот тенденция у нас. Давайте совсем ненадолго прервемся, о погоде поговорим и вернемся в нашу студию. Панама, зонтик, сапоги. Опять жарко будет, да? Да, буду кратко сегодня. В Ростове-на-Дону 24 градуса, относительная влажность воздуха 50%, атмосферное давление 760 миллиметров ртутного столба. И сегодня днем ожидается переменная облачность без существенных осадков. И температура воздуха, Андрей, будет комфортная днем 31-36. 36 не совсем уже комфортно, скажу тебе честно, а для многих. Но, тем не менее, время у нас практически тает. Надо напомнить, где найти Прима-студию. Это С в Инстаграм какого можно в возраста любом принимают, случае. да. С какого возраста? Принимаем мы с 5 лет. С 5 лет мы принимаем детей и до бесконечности То есть возраст. девочка 29 лет может прийти. Спокойно, да. Это века о себе, да. Приходят, да, без Выдала проблем. свой Да, возраст, да, да, не да. стесняйся. Сейчас большой очень, особенно вот микрорайон Суворовский, где у нас школа, и Левенцовка. Очень много детей сейчас к нам приходят, 5, 6, и 3,5, и 3 просятся. Ну, мы уже смотрим уже конкретно по ребенку, насколько он удерживает внимание. Ну, таким образом. Ну да, в 3 года ребенок, вот он 10 минут попел, да, а дальше побежал Ну, вы заниматься знаете, есть сейчас такие чем-то своим. дети, что в 4-5 лет могут такие результаты показывать, и их становится все больше и больше. Вот такая вот как тенденция идет. Это И поколение еще раз, Next. Андрей, Роман, давайте Суворовский. Суворовский микрорайон у нас, Левенцовка, улица Ткачева, 22, и ДК Россельмаш. Вот, ну, можете найти Прима-студия Ростов, это у нас Инстаграм наш, или просто в Яндексе забейте Прима-студия Ростов-на-Дону или Ростов, обязательно найдете и наши телефоны, и информацию о нас. Вот приходите, пробные уроки очень, расскажем, все покажем. очень просто. А главное, есть пробный урок. Действительно, человек думает о себе, что он будущий Шаляпин. Придет, Роман послушает и скажет: нет, Шаляпин из тебя точно не получится. Но как-то, может быть, что-то рядом с Лепсом попробуем сделать из тебя. Не, ну так мы не скажем. Я шучу, конечно же. Друзья, вам спасибо огромное, что сегодня ранним утром вы к нам пришли. Смогли даже продемонстрировать вокальное мастерство. Секунды наши эфира тают. Нам хочется сказать всем нашим слушателям, если вы не успели с самого начала присоединиться к эфиру, то отправляйтесь в новое креативное пространство Дон ТФ
ВКонтакте, там вся запись и весь эфир, видеоэфир выложен. И включайте Радио России, Радио Дон ТР завтра. Пока-пока. Пока, увидимся, услышимся. Деловое предложение на любой вкус. Телерадиокомпания Дон ТР приглашает на работу инженера по телевизионному оборудованию. Контакты для соискателей 294 67 16 и 240 78 06. Также свободна вакансия водителя. Запись на собеседование по телефону 240 78 06. Московское время 8 часов. Радио России. Главное радио страны. Вести. У микрофона Таисия Сидельникова. Здравствуйте. Коротко о темах этого часа. Дополнительные силы направят в Якутию на тушение лесных пожаров. Между тем, дым от якутских пожаров накрыл Приангарье, а Япония заявила о беспрецедентной скорости распространения ковида. Подробности далее. Начну с олимпийских новостей. Россиянин Зоурбек Сидаков выиграл четвертьфинальную схватку и выступит в полуфинале олимпийского турнира по вольной борьбе. Сидаков во встрече весовой категории до 74 килограммов победил соперника из Узбекистана 13-6. Полуфинальная схватка с участием Сидакова пройдет позже сегодня. Россиянину 25 лет, он двукратный чемпион мира. В его активе 3 победы на чемпионатах России. Россиянка Валерия Каблова, выступающая в вольной борьбе в весовой категории